вчерашнего дня наши оппоненты с той стороны начали активные действия по артиллерийским ударам. В чем наши стреляют? Стреляют в основном грады, минометы и САУшки. За сегодня, за ночь вообще как? Э, всю ночь были. шли обстрелы в район аэропорта, в район э, завода пациентомического, вот, ну и в район опорных пунктов. По самим опорным пунктам ударов не было, в районе. Какие-то разрушения, жертвы там мирного? Района. Жертв? Нет, разрушения небольшие в районе проходной на заводе. Командир 20-го отдельного мотопехотного батальона, батальона полковник Рашевский Александр Александрович. Бомбежки продолжаются с минометов, с градов. Кстати, ну, на моем посту наложили больше мины, ложились, ну, прилетали нас, там ближе к посадке, получается, ложились 5-6 мин, вот за нами сразу поле в основном часть минта, что падала, частный сектор. Э -э все это началось дня 4 назад, ну, вот да. после Рождества. Да. Вот они Рождество 7 числа, пол первого положили 4 мины впереди нас, 2 за нами, ну буквально от нас 50, 50 метров. Потом было затище и вот буквально 8, 9, 10 число активно, очень активно работают из минометов, из градов. Остались у нас бойцы самые проверенные. Вот 8 месяцев мы на войне, всегда впереди. Вот это Малинка, Красногорск, везде побывали. На ротацию сходили, сейчас вот сюда приехали. Живем в берлогах своих, в люксах одно, двух местных люксов. Хорошо у нас, свежий воздух, сосновый борт. Экстрим-тур хороший. В общем-то, тут во всех бойцах мы всегда уверены в своих товарищах, которые остались. Живем. Кто испугался, убежал нытики убежали, алкоголики ушли, остались тут все. Ну, те, кто будут стоять. Вольва Сигарь Александрович. Я так и представляю, если я не прячусь, я у себя в Украине никого не боюсь.